Короче, кран едет. Звоним. Площадка готова. Сейчас будем устанавливать. Фу, бляха-муха. Приехали, короче, плиты. Плиты сейчас будем ложить. На дом. Сюда, короче. Будет пол, короче. Сейчас Ванек мне помогать будет плиты равнять. Будет на станц-площадка. Ебать, сейчас походу дождь ебет. Короче, сюда. Ну что, Ванёк? Цепляй давай. Ну. Вон, короче, кран едет. Ванёк, встань, чтобы он нас видел, а? Кран. Вон и сюда. Все, он кран едет. Вот, короче, положили мы плиты, успели вовремя. Блять, точно начался ураган. Это пиздос, короче. Ну, вроде нормально получилось. Там площадка. Главное, эту сторону вырубить. Маленько порушилась дырень. Но это зальется на хуйнями. Все, короче, надо валить. Блять, ураган, вообще пиздец. Вот мы вовремя, бля, положили. Он как мог, блядь, помог, ебаный. Ааа, нихуя себе, блядь. Охуеть. Жесткий ураган, блядь. Тройная позиция даже не помогает. Смотри, только на дороге. Я фары включен? Да. Короче, вообще экстремальная штука. А у тебя уголь в мешках есть? Вот такая хуйня, короче, получилась. Не знаю, возможно, смысл. А что ты орешь-то, блин? Все, давай. Салют, ребятки. Короче, опять попал под дождь. Надвигается шторм, ураган. Второй раз уже, короче. Сейчас сделал кросс, ебать. Мне опять... Ну, я тренировку закончил. 9,5 км от берега отбегал. 3 круга по 3,5. Тут по трассе. И это... Дождь пошел, думаю, нафиг. Еще хотел один круг, ну нафиг, думаю, не надо мочиться. Все, короче, сейчас в ванну. Ну, сначала, конечно, поприседать надо еще. Пресс качнуть, штангочку поднять по подходику. А потом в ванну. Дождик, дождик, вон там льет вообще капец, походу. Сейчас вон там. Вон с ком, походу, заливает. В городе. Дождина херачит.